Приветствую вас. Мы продолжаем наш эфир. Спасибо за то, что вы с нами. Наш гость сегодня – волонтер Юэй Игорь Федирко. Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте. Ну вот волонтеры из Юэй помогают фронту самым разным образом. Вот от сбора аптечек до подготовки снайперов. О последнем мы говорили в наших эфирах уже с вашим коллегой. Но вот еще один проект есть, один из новых проектов – это «Оптическая лаборатория». Вот и чтобы понять, о чем речь, мы предлагаю посмотреть сюжет коллег из военного телевидения Дні України, по обсудимо. За допомогою тепловізора можна визначити вночі будь-який об'єкт, що випромінює тепло. Такий прилад застосовують в багатьох галузях від промислової індустрії до медицини. Та переважно їх використовують для військових потреб. Сіла. Спеціальних операцій, ну і остальним дуже узкоспеціалізованим подрозділінням в Україні. Прилад став популярним з початку бойових дій на сході. Завдяки йому солдати можуть бачити бойовиків та сепаратистів у цілковитій темряві і влучно їх знешкоджувати. Також тепловізори використовують для спостереження за ділянками місцевості, проте як і вся електроніка, вони інколи виходять з ладу і потребують ремонту. Ми ремонтуємо оптику, відновлюємо оптику. Займається на ремонтом і відновленням поврежденної тепловізоної техніки із зони АТО. Діяльність волонтерської оптичної лабораторії спонсорується виключно пожертвами небайдужих людей. Тепловізори з зони АТО приймають на ремонт безкоштовно. На даний час тут перебуває 9 приладів. Для спеціалістів лабораторії найбільш гостро стоїть питання безперебійного постачання запасних частин. Ціло э, ремонту падліжат э, мікродісплені они, слава богу, не запрещены ввоз в Украину. И, ну, их стоимость в среднем где-то 210-250 долларов за штуку. Это бьёт существенно по карману волонтерских организаций, ну и, соответственно, народу. Нещодавно ремонтники вирішили робити гравіювання на всіх відремонтованих приладах, не для продажу. К сожалению, есть и наслужиші, которые считают, что телевизор был подарен исключительно им. и по прибытию домой, отдав долг своему государству, считают, что все, что было им нажито непосильным трудом, оно перепродается. Такие факты у нас есть, и они, к сожалению, носят уже массовый характер. И мы решили таким образом предохраняться от таких вариантов. Наразі у волонтерській оптичній лабораторії вже відновлено 79 тепловізорів на суму понад 3,5 мільйонів гривень. Юрій Стоянський Володимир Стройков час ще Ну вот, как мы видим, да, вы волонтеры, ваш проект CombatUA помогает, но в то же время есть еще проблемы с тем, что э, есть всегда недоброжелательные люди, нечестные, которые хотят на этом тоже заработать. Об этом мы тоже поговорим позже. Но вот э, в сюжете называлась цифра, что 79 тепловизоров уже отремонтированы, да? Да, на сегодняшний день это уже цифра подбирается к сотне. Uh -huh. Мы уже доделаем, можно так сказать, до восстанавливаем 94-й тепловизор. И в данный момент снова нам поступило только за прошлую неделю, конец прошлой недели, еще 12 приборов. Вот, то есть, и поток этот из-за того, что люди от людей передают постоянно эту информацию, что есть волонтерская организация, которая бесплатно ремонтирует. И эта информация расходится, и нам все больше и больше присылают на ремонт. Причем присылают не только сейчас тепловизоры, это пошли приборы ночного видения, бинокли, прицелы, но мы не все можем восстанавливать, это факт. Угу. Игорь, скажите, вот сколько человек этим занимается, этим восстановлением, ремонтом? На данный момент это 3-4 человека. И один из них это, грубо говоря, там, говорящая голова такой, как я. То есть я организовываю, закупаю, привожу, Распространяю информацию, отвожу и уже отремонтированные тепловизоры и оптику. Ну вот. В основном ремонтом это 2-3 человека. Сколько времени нужно вот на это? Да? Вот вы говорите о цифру 100 уже тепловизоров. Это вот какой период времени? Это период где-то 1,5-2 месяцев. Время у нас трудозатраты в среднем до 6-8 часов работ. И у нас есть проблемы с деталями, это затрудняет, увеличивает саму длительность проведения ремонтных работ. А что за проблемы с деталями? Я как раз хотела спросить, что сложнее найти, вот комплектующие для ремонта или деньги на то, чтобы это все осуществить? Ну, слава Богу, люди всегда нам очень активно помогали, считают данный проект довольно-таки перспективным и необходимым. Мы посчитали, что у нас в среднем 75-80 долларов восстанавливает один прибор стоимостью 300 тысячи долларов. То есть тут Колоссальная и, разница, да конечно. разница и это моментальный эффект. То есть люди видят сразу результат. Минимум затрат, максимум эффективности. Что касается, что тяжело добыть, это микроболометры, так называемые, либо матрицы тепловизионные. Они запрещены для импорта в Украину для ввоза. И, э, даже для другим стран запрещено экспортировать его к нам. А как же вы их находите, то эти а, комплектующие? Чаще всего, если э, один из приборов был поломан основательно, и у -у -у. все, что там остается, это только микробалометр, он идет у нас на донорство, и донор э, раз, раздает свои детали всем остальным, давая жизнь там, от 4 до 6, наверное, э, приборам, один, который идет на донора. Вот таким образом и достаем. Благо, что поломка микробалометров случается где-то 5-10% от общего объема, поэтому деталь редкая, но не так часто необходимая. вот все эти люди, да, которые вот и руками это все делают, ремонтируют непосредственно, и вы, вы же это все делаете на волонтерских да, основах. То есть бесплатно эти мастера тоже, они бесплатно работают, правильно? Да, да. А у нас, ну, на данный момент люди, которые ремонтируют, делают это абсолютно бесплатно. Ну и мы как волонтеры, то есть нам люди дают под этот проект деньги. И, естественно, я не имею права взять у кого-то средства либо у другой волонтерской организации под этот проект тоже деньги. То есть мы получаем на это деньги, мы их тратим только на этот проект. Таким образом, ну, часто, часто очень это относительная бескорыстность людей и пугает, и одновременно удивляет. А где вы находитесь? В каком городе? Откуда вот вам все это привозят? Лаборатория находится в городе Киеве. Очень прекрасные люди дали нам абсолютно бесплатно помещение в центре Киева и бесплатно сделали ремонт, посадили нас туда. Огромное вам спасибо и уважение. И Вот на, на Патриса Луму Б5А мы находимся, но ну, мы ни от кого не скрываемся. Единственное, что мы э, все, всю поломанную технику я абсорбирую на себя, то есть я ее встречаю в одном месте всегда. И для того, чтобы не напрягать людей, которые занимаются непосредственно ремонтом, их время стоит дорого в плане жизни, надо срочно вернуть прибор обратно на передовую. Вот в сюжете, который мы посмотрели, вы жаловались на то, что есть случаи, когда бойцы забирают себе тепловизор, потом его продают. Как поступать в таком случае? Мы стараемся гравировать. Скажу вам честно, что гравировка не всегда даже спасает. Ее возможно затереть. Видели даже образцы, когда зажигалкой пытались спалить поверхность, на которой гравирование. Она тогда вспухает, и не видно этого гравирования. Но к сожалению, также наши ломбарды и остальные перекупщиков не смущают данная надпись, они берут это в перепродажу, к сожалению. И, ну и пожалуй, самое самое плохое это то, что они продаются за копейки. То есть люди 300 на тысячи долларов сейчас это колоссальная сумма и очень тяжело людям ее собрать. А продается он там 1800 долларов. То есть он иногда в идеальных состояниях. А что потом с этим тепловизором? Где-то на черном рынке его перепродают? Да, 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 да. Мы чаще всего замечаем. У нас был случай, когда непосредственно поставщик наш uh -huh. сообщил нам, что к нему прибыл прибор с серийным номером, который он нам э, продал в свое время. Э, мы перепроверили, откуда, э, где мы его взяли, действительно, если кому передали. Э, и там было внутреннее разбирательство. Но это был единственный случай среди наших подразделений. То есть мы занимаемся спецназом исключительно. Вот. Это а было был этот человек наказан, который а Насколько я знаю, еще? да. Насколько я знаю, да. Причем так серьезно. Ну, там есть внутренние свои То есть э, не армейские. по закону. Я правильно понимаю, не было там прокуратура не открывала нет, дело? Нет. То есть вот внутри... Армия – это как... очень такое консервативное предприятие. Оно еще с советских времен таким осталось. И... Командиру. Он командир в действительности человек хороший, и если его подчиненный сделал такое, то он будет наказан в первую очередь. Соответственно, чтобы уберечь командира, замкомандира и так ниже по лестнице, стараются решить данные вопросы внутри и предоставить нам, грубо говоря, доказательства, что разбирательство было. Человек наказан вплоть до увольнения. Ну, как бы человек пишет самостоятельно рапорт об увольнении уходят. Но раз все так жестко, откуда же появляются люди военные, которые все равно не брезгуют зарабатывать таким образом деньги? Не боятся наказания? Скорее всего, это упущение также и волонтеров, и нас в том числе, то, что мы не всегда в попыхах, им спускаем это на тормозах, и они не ставят это на учет, не присваивают этому инвентарный номер, ответственного за это. И так далее. То есть, естественно, человек считает, что прибор, во-первых, его, во-вторых, он не учтен, в-третьих, он ему лично mm -hmm. уже отслужил, поэтому он может быть перепродан. Ну, это не всегда. У нас сейчас массово нам ребята сдают все, что мы поставляли раньше. Это э, спутниковые телефоны, это очень недешево, спутниковые пейджеры и так далее. То есть, это очень дорогостоящее оборудование, оно возвращается обратно по ненадобности. Слава Богу, у нас там по связной теме э, полки спецназа начали чуть-чуть оснащаться mm -hmm. и вот оборудование, которое уже не потребно для них, они нам его возвращают. Мы, естественно, находим новых хозяев и передаем дальше. Вот, чтобы не сложилось впечатление у меня и у зрителей, что все разворовывается, да, какой процент возможен, да, и насколько это массово или нет, все-таки вот по вашему опыту, по опыту работы волонтером в Комбат-Юэй, да? Я, ну, по нашему опыту это из Наверное, там чуть ли не до сотни переданных разных приборов, больше даже, наверное, это максимум там, один случай. Волонтерством угу. в волонтерском среднем движении я так понимаю, что эта цифра колеблется от 15 до 20% от того, что поставляется потом обратно перепродается. Это не так массово, но это очень бьет по репутации и волонтеров, и в армии в целом, и нацгвардии и так далее. То есть это, ну, желательно это пресекать как можно быстрее и жестче. Ну, конечно, потому что это же украинцы, которые э, жертвуют какие-то деньги на, на это. Если они будут видеть, что массово происходит разграбление, этих средств, то, понятно, не будут доверять. Но если, да, хорошо, что вы назвали такие цифры, это и главное, ну, что находят таких людей и наказывают да, их. Да. Это будет просто цепочка: Недоверие военным, недоверие доверие волонтерам волонтером, и все, как бы можно закрываться. Вот сейчас, чтобы отследить вот такие вот, вы все, что передаете, оно есть как-то на балансе, все под номером, вы все контролируете? Мы стараемся все, что касается дорогостоящей техники, передать в действительности на баланс часть. Но все, что касается обуви, там, рюкзаков, но оно не столько материально ответственно, сколько мы понимаем, что у нас есть число. Mm -hmm. Оно обеспечено. Если человек где-то его потерял или продал, ну это уже как бы, значит, ему уходить с пустыми руками. А все, что касается дорогостоящей техники, та, которая может передаваться из поколения в поколение э, по ротациям, mm -hmm. это должно быть обязательно к части присвоено. Обязательно. Mm -hmm. Игорь, скажите, вот вы э, работаете, получается, ваши коллеги с такими точными, дорогостоящими э, предметами. Э, помогать может не каждый желающий в такой работе, да? То есть это люди определенной профессии, квалификации. Вот э, где вы их находите? Или они находят вас, или как это получается? <связавшись> ну, вообще в один такой день э, та критическая масса, Людей, которые начали к нам обращаться из-за из нашей специфики, узнать, где можно что-либо отремонтировать именно такое дорогостоящее. Я понял, что необходима какая-то база и люди, которые могут это сделать. Мы создали список людей, которым мы доверяем, и которым мы знаем, что могли заниматься ремонтом, у которых есть детали определенные. Выложили это в Facebook официально всем предложили обращаться, но мы столкнулись с тем, что люди, у которых были на ремонте определенные э, приспособления и детали от них, они не хотели делиться, потому что на ремонт прибывает и прибывает, надо свои ремонтировать. Из-за этого обменный фонд был очень скудный, и ремонт из-за этого был очень дорогостоящий и очень длинный. Мы решили сделать эту центральную вол, э, волонтерскую оптическую лабораторию, где вот стекается все эта главная масса. Мы очень спокойно делимся деталями со всеми без каких-либо проблем иногда даже обмен бывает это очень полезная вещь. И эти люди вот это, общаясь в этой сфере находятся люди которые говорят что ребята хочу поработать с вами готов покинуть свою лабораторию эти люди имеют дома в домашних условиях очень дорогостоящее оборудование которое годами они собирали их лаборатории на порядок на голову выше наших, но они готовы брать свое оборудование, приходить к нам, там, грубо говоря, под нашим наблюдением, ремонтировать бесплатно абсолютно эти приборы. Вот так мы начали общаться, делиться, и эта работа стала в свои рельсы и начала продуктивнее работать. Вам хватает рук рабочих? Я не хочу обижать людей, которые сейчас ремонтируют. Всегда хочется быстрее. Из-за того, что я являюсь таким связующим звеном, ко мне смыкаются все, и люди, которые дают мне тепловизоры, это там, ну пусть 12 там в неделю, и мне каждый божий день эти 12 людей звонят и спрашивают, где же он прибор. И, вот, и, и я, тяжело подгонять людей, которые работают бесплатно, и не хочется терять качество. Из-за этого приходится всех уговаривать, со всеми договариваться. Конечно, хотелось бы оперативности, но я вижу ту работу, которая проделывается, ее объем и ее полезность, поэтому считаю, что не будем подгонять, данного количества нам хватает. Вот ваша коллега-волонтер Юлия Волкова написала Следующее 2-3 июня в ивано франковске состоялся всеукраинский съезд волонтеров. Волонтерам было объявлено в категорической форме, что теперь вся гуманитарная помощь из Европы будет поступать и распределяться только через общественную организацию Слава Украине. Когда волонтеры поинтересовались ролью в этой истории бывшего губернатора Ивано-Франковской области Михаила Вышеванюка, то нарвались на отборное хамство со стороны организаторов мероприятия. Вот как закончилась вся эта история? Я могу только сказать единственное, что волонтеры Комбаты Ей не привлекались ни к одному из данных заседаний. Мы ознакомлены с проблематикой, мы изучили вопрос. Пока что я не могу ничего говорить, потому что мы там не брали участия. Но люди, которые единогласно говорят о том, что это неправильно, в этом списке самые доверяемые лица как нашей волонтерской организации, так и очень многими людьми. Это, наверное, миллионы людей знают этих, эти волонтерские организации. Я не знаю, кто такая объедание славы Украине, не знаю, кто такие вот из тех перечисленных, никогда о них, честно говоря, не слышал. Ни плохого, ни хорошего. И как-то это комментировать, больше не могу. Окей. Okay. Еще вот одна информация это о том, что волонтер намерен создать единый волонтерский логистический центр. Что это такое, да? Как это будет выглядеть и для чего это нужно? Ну, я думаю, что волонтерский координационный центр, он относится, ну, по крайней мере, он регламентируется как для распределения только европейской помощи. Мы считаем, что только за. Всегда единоличие. И какая-то централизация все-таки приводила к более масштабному и правильному пониманию, распределению всего помощи и так далее, любого процесса. Сейчас у нас из-за отсутствия такого большого финансирования, как было в начале войны, волонтерские организации так или иначе в отдельных проектах между собой работают и объединяются. То есть, это непереборный процесс. Он все равно будет, и он будет продолжаться, мы будем объединяться, будем укрупняться. Я думаю, что это только к лучшему. А где планируется создать этот логистический центр? Честно скажу, не могу, без понятия. Нас не пригласили. Мы сейчас только вот вникаем в эту суть проблемы, и, и проблема ли это вообще? Uh -huh. Ну вот, э, если говорить о проблемах, да, э, вот я сначала хочу о, финансиров... о финансировании спросить. Откуда вот сейчас, э, в данный момент, больше помощи финансовой поступает в даже да, в комбат. Это украинцы, которые живут за границей, это простые украинцы, которые здесь по 150 гривен, да, э, yeah, yeah сбрасывают вам или это может быть средний большой бизнес на данный момент ну что касается нас и вообще мы их разделяем на две группы вот наша диаспора и те кто живут долго уже за границей они предпочитают делать дела а не деньги то есть они присылают нам обувь очень дорогую и качественную аппаратуру технику и так далее то есть они любят ее приобретать там, но это и хорошо, она там качественнее, дешевле, переправляют нам, и мы уже ее распределяем. То есть они мало доверяют деньгами. Даже диаспорам, э, волонтерским организациям, которые работают непосредственно на других территориях, на, на загранице, им тяжелее собирать деньги. Они делают баллы, э, благотворительные вечера, э, показы, про, распродажи и так далее. То есть им тяжелее на порядок завлекать к себе финансы. У нас люди находятся ближе к войне, более чувствительны к этой проблеме и к войне вообще в общем. И они дают деньгами, им так проще и быстрее. Они доверяют нам в плане распределения закупок. Вот как-то вот так. Наши дают деньгами, а иностранцы дают больше какими-то товарами. И что касается денежного вопроса, от по-разному. От 10 гривен до 10 тысяч в день, и это все какие-то... Отдельные физические лица, то есть по-разному, нельзя сказать, что бизнес или люди, вот оно все как-то вместе общим фронтом. Ну вот уже второй год войны, фактически, да, и э, кто-то от этого может быть устал, у кого-то уже и средств э, нет, да, возможности такой помогать. Если сравнить начало вашей деятельности и вот с тем, что сейчас происходит, какая ситуация? Ну да, видно, что люди, которые присылали раньше там по 50-100 гривен в день, эти надходження на порядок упали. На порядок. Сейчас на себе, наверное, все-таки какой-то частный бизнес от мелкого до среднего э, помогает нам. То есть это... И они очень как бы, красиво подходят. Они видят проект, видят организацию, оценивают и проект, и организацию. Хотя обсуждают свое участие в проекте. Обычно это нас нигде не, не афишируйте. Все. Вот мы вам а вы хорошо и правильно ведете проект, мы за вами будем следить и наблюдать. Вот в таком ракурсе сейчас мы работаем. То есть любой какой-то проект к нам обращается уже с более крупными суммами. Но я вам скажу, что смс даже там 10-20 гривен, она дает тебе понимание, что ты занимаешься не какими-то проектными большими делами, бизнесом, ну что-то в этом роде, а социально значимым делом для каждого человека, у которого вот он эти 10 грин или 20 последних уже несет и отдает, по сути. Это очень важно, это морально для нас очень важно. Вот если говорить о... Помощи извне, я имею в виду, или координацию да, какую то государства. Ваши коллеги, волонтеры, говорят, что ну, лишь бы им не мешали, да, какое сегодня участие государства в вашей работе, э, то есть с кем с Минобороны вы как-то содействуете или нет, да, или с другими какими-то министерствами? Ну, мы очень тесно общаемся с волонтерским десантом Минобороны. Они нам всегда помогали, помогают, и даст Бог будет помогать. Э, нельзя сказать, чтобы только бы не мешали. Без них никуда. Они являются исполнителями и, потребителями непосредственно всех наших усилий. С ними при любых обстоятельствах надо работать, как бы то ни было. И есть прекраснейшие, замечательные офицеры, как и в ГША, так и в УМО, так и на местах. С ними мы стараемся работать. У нас есть там вот генерал-полковников, которые в действительности болеют. Они среди ночи их поднимаешь, говоришь, ну, мне надо там письмо срочно подписать. Этот человек реально это делает. Есть такие люди. Я хочу заметить, что генерал-полковник до сих пор живет в общежитии. Так что у нас есть нормальные офицеры, которые э, работают, они зарабатывают. И то же самое на местах. Но на местах это они ближе к войне, они это, конечно, более ощущают, они знают потребности, они понимают необходимость. Поэтому работать с ними надо. Не, ну, и обязательно надо. Спасибо большое за то, что к нам пришли и поделились такой важной информацией. Игорь Федирко, волонтер Комбат-Юэй в нашей студии. Говорили мы о проекте оптической лаборатории, да и вообще о жизни волонтеров сегодня и о том, насколько активно украинское общество или украинцы э, диаспора за границей. Спасибо за то, что вы с нами. Не переключайте. Дальше будет тоже много важной, полезной информации.